Ну так вот, а причина, по которой я полез под машину-то проста. Вот я завел мотор, да, и составлю в передачу, у меня начинается такой странный свист. Попробую его показать на видео. Я сижу за рулем, но телефон опустил под машину. Дальше, если поставить нейтраль, он моментально пропадает. Сейчас поставлю нейтраль. Если поставить опять драйв или реверс, то это начинается все сначала. Это нейтраль, это задний. То же самое на второй, на третьей, на четвертой скорости независимо. Кроме нейтрали. Ну и паркинга, само собой. Вот, вообще жутко. Еще раз. Вот, прошу совета.